Что делать, если во время беременности мучает длительный сухой кашель? Проблема кашля у беременных очень важна. В том плане, что кашель показывает нам о какой-то проблеме в дыхательных путях у пациентки. Поэтому в обязательном порядке нужно обращаться к врачу. Кашель небезопасен ни для матери, ни для ребенка, который находится в ее лоне, поскольку за счет кашля повышается внутрибрюшное давление, увеличивается тонус матки, и это всегда есть угроза преждевременных родов и прерывания беременности. Поэтому в случае кашля нужно в обязательном порядке обращаться к терапевту либо к пульмонологу и обследоваться соответствующим образом для того, чтобы выяснить причину кашля, определить проблему и назначить соответствующее лечение. Ходят досужие домыслы, что нельзя делать беременным рентгенографическое исследование, назначать какие-либо препараты. Да, в какой-то степени эти разговоры имеют под собой определенные основания, но нужно запомнить одно, что всегда мы ставим во главе угла жизнь матери. И определить проблему у нее и назначить соответствующее лечение и спасти ее жизнь – это правильный и это основной путь, который всегда избирает врач в своей деятельности. Поэтому, если стоит задача провести рентгенографическое или компьютерную томографию легких для диагностики проблемы, то это делается безоговорочно. Назначение лекарственных препаратов всегда проводится с учетом наличия в анамнезе беременности, поэтому всегда есть определенные риски, но врачи знают те препараты, которые минимизируют влияние на плод.